Всем привет! Вы на канале по распаковке посылок. С вами Александр. Сегодня к нам пришла посылочка из Китая с сайта Joom. Здесь должен быть устройство антихрап. Не знаю, правильно, нет. Заказывал не себе, заказывали друзьям. Ну так, попробую, что это такое. Давайте посмотрим. Вот так вот выглядит коробочка. Что-то на английском. Здесь вот всякие штрих-коды. Открылось. Вот такое вот устройство, не знаю, должно вставляться в нос и помогать дышать. Наверное, не знаю. Так нет, ну вот как-то вот так вот оно выглядит. На сайте у продавца написано, что помогает от храпа. Ссылочка на данный товар под видео. Ставьте лайки, подписывайтесь. Спасибо за просмотр.